Рівно один рік і 24 дні з моменту повномасштабного вторгнення РФ і початку війни Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Був самий важкий період за всю історію Magic 5 і залишається таким же і до цього дня включно. Повний пі я не уверен, даже остался ли там жив. водитель. Підтримай Magic 5 тяжкий час. А ми підтримуємо тебе контентом, який подарує тобі посмішку і хороший настрій. Коли в одного із Magic Five був день народження, ми завжди старалися зробити його якимось особливим незабутнім, адже це найважливіше, що може бути в справжній дружбі.

Не страшно. Не страшно! На жаль, із за останніх подій дуже складно посміхатися і знаходити сили як раніше, щоб святкувати свій день народження. Але, мої друзі, не дали мені сумувати в цей день і влаштували сюрприз, про який я навіть не підозрював. Приємного тобі перегляду! Ви довго Ви довго! догадывались, кто это может быть. Но мы сейчас идем на голос выше. И вот он. Выбач, будь ласка, а чему на державную? Муха, <плеслышко> что ж А чему на <плеслышко> Я вмираю. А, вмираю, господи. зустріч. Друзья, всем привет. Сьогодні перший перший раз я на ютуб-каналі Magic Five буду розмовляти виключно українською мовою. На це є дуже серйозна причина. Я думаю, всім вона вже дуже давно відома. Але ще однією причиною стало те, що у бороди нашого сьогодні день народження, і ми зараз їдемо його вітати. Ми відразу домовилися, що подарунки будуть не супер пафосні з мірою розуміння того, що краще задонатити на ЗСУ, аніж купувати супер дорогі подарунки. Тому всі будуть. По мірі своїх можливостей дарувати щось, те, що принесе бороді задоволення, тому що в нього зараз на жаль дуже складний період в житті. Наскільки я розумію, хтось із його близького оточення зараз воює, тому ми хочемо, хоч якось, підтримати бороду і подарувати йому в день народження не настільки. Подарунки, а наскільки хороший настрій? І Зараз я приїхав на точку забрати не подарунок а мого друга Андрія, який також буде зі мною їздити і виконувати квести на кінець, то я його зустрів. Подивіться, та ти що? Андрюха. А ти помітив, що ми оба в жовтому да, кстати, Так, да, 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 жовтнячок. Не, не выстачает только синего. Ты, ты ужас с подарунком, ну, так? Да, да, здесь есть небольшой подарок для Димы. А, давайте сразу, вот подсказка. Это что-то на баскетбольную тематику, поскольку Дима последний год увлекается баскетболом и в целом заходит этот вид спорта. А если в целом заходит этот вид спорта, я думаю, что там мяч. Да, он накачанный. <с> А насос в кармане лежит. Короче, мы сейчас едем за Настиным подарком. Она попросила нас. Забрали Настин подарок. Я совсем забыл. Она мне не говорила, я забыл Короче, надо выбрать что-то бороде. Что выбрать, я не знаю. Поэтому мне нужно твоя помощь. Кроссы бывают разных видов. То есть, смотри, в целом... Ты сразу определил лил кроссы. Типа, сходу борода будет... Ну, хотя хорошая идея. Не, я думал, ты типа приехал ко мне ради этого. нахрен так ко мне. Я говорю, бороде надо что-то выбрать. Если ко мне, то я могу подсказать, либо с кроссов Кроссовками, Либо кроссовками. с фигурками, но я, насколько знаю, борода аниме не смотрит. Я когда-то ему дарил, он фанат был God of War. Дарили ему фигурку God of War. Может, он какие-то мультики смотрел. Может, что он. Просто сказать человеку God of War, который играет только в контроле Fortnite. Сейчас. Он любит что-то американское. Вот, вот, сперва я тебе покажу про кроссовки. Вот, типа, смотри, есть Джорданы, они бывают разные. Вот есть, типа, вот такие. Это, кстати, кастом. Это не настоящий ловитон. Понял? Это типа кастом. Второе, вот это у Но такое мы сейчас не найдем. Наверное, нигде у нас здесь в Киеве. В теории мы найдем какие-то, может быть, вот такие, типа такого разряда в разного цвета Джордана. Либо да, же... Да, да, да. Сколько им лет? Это... Сколько это кожа же кожа питона, это, это да. прям вообще... Я почти не ношу никогда. Wonder Makers. Такой же, как у меня на шее у да, Артура. Такой же, как у меня на виске. Че, он любит спать Боба, он помешан на нем. Если мы можем найти кроссы, типа, может, типа как вот One Piece, но Это, кстати, кастомить? я тебе на Новый год и делал, Это вот... вот... Да, да, я же говорю, закастомить, они... вот так вот, типа, возможно, но нам за день-два это не сделают так быстро. Может. Знаешь что, я слышал, выходила коллекция э, новая, и там типа коллаборация со Богом. но я не знаю, есть ли оно у нас такое в Киеве, потому что ну, в Америке точно это есть, типа мы бы достали. Есть у меня mm -hmm. один кентуха, который возит постоянно, я у него заказывал кроссовки, я могу сейчас попробовать ему написать, если он шарит и знает, где такие в Киеве сейчас найти, то может мы поедем и заберем или доставку нам сделают. Ну давай, давай тогда. Короче, Настя мне рассказывала про эти кроссовки, что она замовила их еще два месяца тому, и і... за Раз нам потрібно и забрати, Она приехала только вчера. Ты знаешь, два месяца то, что они шли, это типа очевидно. Кроссы, Ну, если я не ошибаюсь, то летели они прямо со штату. короче, это был эксклюзив. То есть она вышла один раз только на 14 февраля. Поэтому нам нужно сейчас их забрать. Кстати, э, что ты даришь, Димону? А, в мене будет особливий подарок, так как борода, с еще недавно новый гуртборщ. Да, есть такой? В мене есть для него торт. Із сюрпризом. Я думаю, в кінці ви цей торт обов'язково побачите. Це борщ со сливками. Так? Да? Не знаю. Обычно вообще заказывается с Америки с сайта сто пиксопробуем. Nike. Может просто написать манчбок? Охренеть. Ой, смотри, какие разные бывают. Вот эти прикольные, да? Да, слушай, вот это оно. Смотри, реально, как она надо. 461 бакс. Смотри, я могу даже так взять. Какой у него размер ноги? 42, или 2. Это у него где-то девятка. Вроде есть, галочка. Да, но это мы будем ждать очень долго. Нам надо... Вообще написано, что осталось их только 13 штук таких. Но нам надо найти в Киеве, иначе мы, ну, мы не успеем. Для рождения же. И смотри, я пишу Никитосу, вот он дилер, я ему отправляю, Никита, привет. Нам надо это бара, если она в Киеве, можешь ли ты пробить? Понял? Он, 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 типа, вот как есть драг дилер, а он типа дилер кроссовок, поэтому он полезет, он честно, он если есть, он нам скажет. Брали мы кроссы, Крывать сейчас не буду показывать, вы их уже увидите, когда мы вручим типа их Насте. Брали, оттянула подарунок. Натянула подарунок. Ну, прикинь, так. что я не сподобается, нам что, потребно будет их и менять? Не, я заберу их просто себе, это, кстати, мой размер, ну как ни странно, у нас с Димой одинаковый размер. Нет, не, ну кроссы реально классные. Я, Очень я сам, я сам заглянул, я не фанат красиво колотить, просто помню. Привет. Он, он говорит, что... повезло. И, он говорит, последняя пара в Киеве осталась. Тупо а бронируй, не кружочек не а. записать его бронь. Если повезет еще с размером, нам надо...

да повезло, просто. что именно эти и есть именно 41 размера. Вообще топчик. Жесть, машина. я просто я не могу поверить, что это получилось сделать буквально за такие короткие сроки. А, ну, сто процентов не ожидает именно такого подарка. Набрю Артуру, что ли там? Артур, привет! Слушай, мы забрали кроссы уже, вот везем их насти Как у вас дела? Я понял, все. Ну, короче, дай бог, чтобы вы справились, у вас все получилось. Тогда до встречи. Увидимся уже на торговом центре, да? Ну, давай. Обнимаю, давай, пока-пока. Короче, нам сказали, что кроссовки привезут минут через 30-40. Я пока переоденусь, мы с Атуром похаваем. И поедем э, сразу а дарить Диме тогда. Упаковать, я думаю. Надо тогда будет где-то в таком центре найти, короче, эти упаковочные штуки. Что, друзья, это уже, напевно, останет дверь, в который мы заезжали. я думаю, еще Настя находится где тут. А, а вон она, вон она, вон да, да. О, вот ребята подъехали, наконец-то. Тоже снимают. Ты такие смешные в этой машинке. Здорово! Привет! Давай, показывай. Я тебе так скажу, что я был в шоке. Пожалуйста, заметь, что это отдельная, тупо выдавливаемая Валентин. Я ее оставлю на 14 февраля. Хорошо. Это модель 19-й Леброны, которые они были именно сделаны на 14 февраля. <зв> Посмотри, что происходит. Посмотри, какая жесть! Блин, они крутые. Здесь <зв> роспись самого Леброна Джеймса. Корона. Символизирует его прозвище болезнь. King James. Да, болезнь. King James. Да, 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 да. Посмотри, тут баскетбольный мяч, пробит стрелой. Хотел сказать Валентина, Амура. Амура. Да, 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 да. Короче, они просто обалденные. Короче, это класс. Ты большая умничка, что сделала ему такой подарок. Он, ну, типа, он салит Я коробку Андрюха на 15, 15 тысяч. А, он, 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 когда их увидит, и у него будет такая реакция. Я когда их увидел, у меня была такая реакция. Ну, типа... Сознание дел. Помутнелось, да. Ребят, спасибо большое вам за помощь. Я хочу передать кое-что Диме. Записочку положи, пожалуйста, okay. туда. И скажи ему, то, что я его жду дома, и дома следующий подарок для него. Хорошо. Да, что там за подарок? Все, дякую, хлопцы. Мы поехали. Пока-пока. Пока, Мы вышли, нам должны как раз сейчас принести наш заказ. Это, судя по всему, наш. Да, да, здесь Nike с да. Бальбобом. Три, семь. 51 или как? Да, 51, 51. Все, спасибо, спасибо. Спасибо большое. Ой, Ой, ты я хочу посмотреть, просто вот давай глянем. Карди 5. А, Смаковить. как будто просто ананас сделали. Он, смотри, Никелодеон. Он внутри даже. Видишь, Никелодеон. Смотри, он внутри тупо. Давай, звони тогда Димону, узнаем сейчас, где он, и сразу поедет с ним. Упаковывать тоже. Все, погнали. Да, вот, чтобы. Друзья, мы уже приехали на парковку, а я еще здесь Никого с хлопцем машины не побачил. О, Евтушенко машина бачу. Короче, мы собрались здесь. Олег Эскобарат, Андрюха. Блин, и... я так давно всех не видел. Это просто капец. Нам, короче, сказали, что борода здесь. Ну, как сказали, Настя, она все спалила, жена бороды. Кинула меня. геометку. Вон, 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 его машина. Надо что-то с этим придумать. Есть идеи? я и выйду. нас спалит, как только выйдет. Ну, давай, стой, давай, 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 стой, Давай на тачках подъедем и просто преградим ему путь. Заш, блин! Переди сбоку, чтобы он да. потом подворит, Просто типа, и мы уже будем готовы типа ехать. А... было бы классно, если бы нас были все не наши тачки. Но так он сразу выкупит, но все равно идея прикольная. Так я могу на свои мы заглянул. загляне еще не полил. О, смотри, тут уже его с одной стороны Осталось только три. Окей, договорились. Тогда давайте сейчас по тачкам, да? Идем. Как только видим, что он подходит к машине, мы начинаем и сразу будет. Как вы думаете, как он отреагирует, если мы возьмем просто его тачку, опечатаем своими тачками? Как минимум, я думаю, он должен обрадоваться. Так, друзья, а теперь операция «Чекаем бороду». Но а, а у нас есть велика преимущество, что борода вообще не знает мою машину, поэтому мы можем далеко не ховаться. Димончик не палится, потому что он знает, что его тачка самая яркая. Блин, долго его ждать. Вон он идет, родной, вон он идет. Вон идет борода. Ну как, он уже не борода, он усач. Должны сейчас просто ворваться и его отпечатать. Вон Артур уже едет. Ты чувствуешь, когда Димон реально не подозревает просто, что я за ним еду. Вон он, вон он, вон он, вон он, чуть-чуть ему давай. Сейчас, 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 сейчас. Давай, все, можем, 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 можем. Все, Артур. А что, ты не ожидал? Западал. Не ожидал! Мы приехали, тебя поздравить. Приемно? Приемно? Привет, мужик, привет. Нарок наивно проболтался, чтобы ты. Что Чувак, это походу то, что ты думаешь, да? Не кажите, что там кроссовки, бо я тоже. Ну может быть за 7 лет, чтобы не было на красиво тебя. Ага, я зрозумів. Я це не можу показати. Бля, ну Так це було це спеціальні леброни, які були зроблені під день закоха. Тут навіть його бляхово. Я дуже задоволений, тому що ми з Артуром теж працювали така кросівка, але я задоволений тим, що вони не такі самі. Бо якщо були вона було б дуже це неволі. Я мрію. Ми підготували дещо те, що Але спочатку скажи нам, який твій улюблений твір

называется? Губка Боб? Губка Боб! В смысле? зараз, Я разумею, что он за это, Это он на нас! Он на нас! Це, це шузи від Кайрі Ірвінга з колаборацією Nike та Nickelodeon. Це, це типу та будівля самого спанч Боба. В мене зараз адреналін мене вб'є. Дві пари, чувак, дві пари дурних кросовок. Ты понимаешь, что происходит? Напишите, пожалуйста, какие вам больше нравятся. Ну, то есть, это невозможно. Там будет 50 на 50. Я це Это плач, цена игращий, тут не Боб. Реально, мені Дуже приємно. Я, я трохи навіть мене пробило на сльози. Я... я не очікував! Сьогодні у мене було такий хіровий настрій, я просто не очікував, що таке може страху. Типа, знаєш, я така вічника на толку, і в тебе їх не спиває. Ті кажуть, ти зробив фотоальбом зі своїх інтимних фотографій. Ні, що... Андрюші, ні, тільки не кажи там твій пісю. Давай. Давай. Ты случайся. А ты Андрюша! Я очень долго упадал, но что делать? Майами хит! Я сразу имею Вейн Вейн. Третий номер. Бляха муха. Ты мне не разумеешь, что он скажет? Майами хит. Третий номер. Майка Двейн Вейв. Сэм Вейн! чемпион хит! Yeah, <laughs> з ліпронами вони дуже дуже. Дури, да, чи... дивляться, дивись. Одні гаміці нові. Блін, ти, бах, ти Толі, Це погода така, у мене очі, або я не знаю. Що Ні, не погода. От це вітер поднявся і володіти все в очі. Я, навіть, а, так, тому... я плачу завжди. майже кожного. Ще один подарунок. Особисто від мене. Який uh -huh. я робив. Серйозно? Да. Покажи, покажи. Я знаю, що ти нещодавно yes. відкрив групу. до речі, друзі, дуже приємно. Я в шоці, що ти що, своїми руками. Звісно, дивись, свічки задмухувати не будемо. Але він дуже гарячий, тому потрібно тобі все ж таки подмухати трошки. Щоб ви розуміли, це ми справді ми нещодавно створили гурт борщ, і у нас вийшов перший кліп. Якщо ти ще не бачив, то переходь сюди. Якщо ти з України, то ти просто зобов'язаний нас підтримати. Та взагалі, якщо ти з України, то ти вже будь-підписаний. кліп, дуже крутий кліп. Ви її можна з'їсти? Вона з хліба. хліб? вона з хліб ложка. Як він пахне, так? непогано брем. Жвач, аж пічати Алішка. Як казала моєму бабусі, щоб ти здоровий був? так там реально у тебе на лиці. Так, тебе хріновий настрій. Це був перший ролік Magic Five державною мовою. Підтримуй український контент подобайкою та да, підпишись.